В Одесі поховали захоплені ігорем Марковим санаторії. Чотири труни заготовлені громадськими активістами, символізували санаторії імені Горького, імені Чувиріна, Дружбу та Зелену Горку. Поховальна процесія відбулася біля комплексу Білий парус, де знаходиться офіс партії Родина на територію представники організації, «Якість життя не опустили. Тож домовини довелося залишити біля входу. Незабаром їх забрав сміттєвоз, з якого нещодавно на виборчому окрузі Ігоря Маркова роздавали продовольчі пайки. Мы принесли гробы тех санаториев, которые либо полностью уничтожены, либо частично уничтожены. Компаниями, которые по заявлениям целого ряда одесских и центральных СМИ имеют прямое отношение к Игорю Маркову и его семье. Мы выделили одного из самых главных деребанщиков одесских санаториев. Более того, ну, чем, чем, почему мы решили провести эту акцию сейчас, потому что сейчас то утихают, то снова возобновляются попытки уничтожить санаторий имени Лермонтова. Более того, в средствах массовой информации были опубликованы данные предпроектных разработок, которые уже на территории самого известного, самого, ну, наверное, самого главного детского санатория на сегодняшний день, посадки здания, аналогичного вот этому, который мы видим здесь.